Месяце мы делали ультразвуковую эластографию печени. Вот у нас были такие не очень хорошие показатели, хочу вам сказать. И повторную мы уже делали в мае. В мае показатели уже гораздо улучшились. Ну вот следующую нам порекомендовали сделать в ноябре. В ноябре, когда после того, как сделаем, думаю, что там еще улучшения у нас, наверное, будут. И обязательно поделимся с вами результатами. Спасибо.